Окрошка-кошка! Кефир льется, как ностальгия по СССР. На столе майонезный ад, укропный рай, а кошка сидит, как бабка. Ты чё, сынок, давай? Картошка вареная. Будто дед на даче молчит, но знает все. Колбаса — это батя. Мужик без мяса не мужик. Понял, Алеша? Окрошка, кошка нюхает окрошку. Такая. Ну, если там не квас, я ухожу к соседям. А я. Каша, это кефир, он полезный. Она. Полезный? С таким супом только в монастырь. Огурцы холодные, как привет от тещи. Окошко кидает взгляд. Позор, стыд и роща. Бабушка звонит. Ты чё, окрошку без хрена сделал? Срамота. Внук ли ты?